и не любви твоей прошу. Она теперь в надежном месте. Поверь, что я твоей невесте ревнивых писем не пишу. Но мудрые прими советы. Дай ей читать мои стихи. Дай ей хранить мои портреты. И так любезны женихи. А этим дурочкам важней сознание полное победы, чем дружбы светлые беседы и память первых юных дней. Когда же счастье гроши ты проживешь с подругой милой, и для пресыщенной души все сразу станет так постыло, в мою торжественную ночь не приходи. Тебя не знаю. И чем бы я могла помочь? От счастья я не исцеляю.